Майц, всем привет! 4 часа утра, 44 минуты. Решили мы порыбачить. Короче, жду шефов. Вот они, кстати, приехали. Шеф и шеф шефа. В общем, канал Fishing с Энди. Порыбачим, посмотрим. Только ты, рыба моей мечты. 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 Так, прибыли мы на место дислокации. 5 часов 40 минут, час ехали. Идем на наш кораблик. Пойдем порыбачим. Будет круто, наверное. Будет классно. Будет клево. Смотрите. Вот наш фиш-сталкер. Смотрите, как круто. Офигенно. И вот такой вот наш кораблик. Вон, гляньте. Уа! Let's do this. Yes. Let's do this. Yeah. Легкий инструктаж, что делать. Погнали, посмотрим, попробуем. Это будет супер репортаж по поводу рыбалки в океане. Вон все. Мани. Хотите порыбачить? Надо заплатить. Канал Рыбалка с Энди. Добро пожаловать. Короче, часа полтора мы будем плыть в океан куда-то туда и будем пробовать ловить. Вон зарядили уже какие-то удочки на что-то. Не знаю на что. Сейчас покажу. Ну, во-первых, смотрите, вот. А еще вот, смотрите. Вы на канале Fishing with Andy. Красота! Вон, смотрите за мной, конкурирующая организация. О, чешет тоже кто-то. Уже 7 часов утра, а мы все прем дальше и дальше в океан. За мной, вот, должно быть видно, вот это Кенгуру Айленд. Чтобы попасть туда, есть единственный вариант, это вот такие лайнеры. Вон там стоит возле берега. Билет стоит $500, чтобы туда попасть. Ни хрена не дешево. Но там, говорят, круто. Как-нибудь съездим, посмотрим. Ну что, канал Рыбалка с Андрюхой. Скоро у нас будет много мяса и много рыбы. И что же? М'яса не буде, кенгуру ми ж не вб'ємо. И кенгуру тоже мы вбьем. Главный кенгура-киллер, вот. Все. И за нами Кенгуру Айленд. Ура. Вышли в открытый океан. Вроде бы сейчас будем пробовать здесь ловить. Команда лучших фишерменов в сборе. Смотрите на эти счастливые лица. Майт. О, так, зарядили одну.
Я первый раз, я процесс не знаю, наблюдаем. На радаре там есть радар. Так, сейчас я пойду покажу радар. Пошли посмотрим, отлично. Сейчас глянем. В общем, видели, вот капитанская рубка там была, что-то там какие-то GPS и датчики. Удочки забросили. Пробуем. Тут... Уа! Дельфин! Блин, дельфин! Ёшкин кот! Это дельфин! Блин, это реально? Офигеть! Вот еще второй, два! Блин, дельфины! Ё, целый косяк! Посмотрите, сколько дельфинов! Класс! Go on the side. Yeah. Канал Fishing with Andy, пожалуйста. Вот дельфинов мы уже увидели. Счастливый обладатель, победитель лотереи, первая рыба. Ха-ха-ха! That's only a mackerel. Mackerel? Yep. No good. No good? No good. Sorry to disappoint you. Oh, Yep. not good. Why not good? Is that Albert? Ewe. What was that? I think that was mackerel, yeah? Ну, зато поймали. Меняем место дислокации, но у нас появились лидеры. Самогон. У нас появились лидеры рыбалки. Номер один. И его брат номер два. Отрыбачили, чуваки. Тунец нам не поддался, не попался. Сейчас будем снайпера ловить. Another section? Yes? Yeah. Way back. Yeah, but what I'm saying, this one, what he got, the small one, what was the fish? Oh, mackerel. Mackerel? Yeah. Shit one. Yeah, no good. Hey, gentlemen, bit of food for everybody? Yes, please, with beer, please. Again. Big enough? He might be too big. So don't be Yes. Wow, boss, what this? Так, мы там немножко посмыкали. Сейчас опять на тунца забрасываем. Сейчас я вам покажу, что... No, from this side. Oh yeah. This is my boss, yes. Сейчас вам покажу. Смотрите. Вот какие. Он кашалот какой вообще просто. Пока вот так. О, дельфинчики, пожалуйста, бонус. Yes! Класс! Дельфинов много опять! Как близко, гляньте, смотрите, офигеть! Вот тут, где чайки летают, вот здесь вот должны быть, тунец должен быть.
Cross over. Don't Yes. pull it, just line. Easy, easy. No, don't pull it, just stand and walk. No, don't pull it. Kangaroo here. Get over that way. Похоже, что-то есть. Tom, bring that bloke over here. Tom, tell him to come over here. Come over here. Tell him to come over the other side. Come with me. Yes, change the side. Good. Кипиш, отлично, что-то есть. Тунец на подходе. Изи. По-любому. Отлично. Это мы удачно заехали. Nice and gentle. Just, Because you're going up and down with the swell, you can pull the hooks. it's really fucking big. Nah, this. No? Потихоньку. Over here. Yeah. Yeah, I need cook, man. Cook. On the ball. Ah, yes. Whoa. Whoa. Yeah. Hold that there. Someone Good. hold that there. Really good. Alex, Yes. don't pump it. Just come and walk. Another one. Wait. Go, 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 go. Есть, туна. Вау. Don't pull. Где вторая? Не вижу. Not bad. Yeah, you know what could be happen? The shark is coming and eating this on the fucking dust. Oh. That's why he's the gang. Don't pull. Come to me. Walk back and behind my head, Alex. Yes. Yes. Yeah. Wow. No. Yeah. Holy shit. Don't. Pick the rod up, mate. Ну, в общем, вы сами все видели. Вот такой вот, прикиньте. Шок. 2 тунца хапнули, чуваки, отлично. Это было непросто. Це мій шеф. Він піймав тюна. Там, мы будем їсти. Красавцы, посмотрите, какие, блин, звери. Это Австралия. You could have kicked Есть it up еще, like это that. капитан наш. It's got to bend like that. That's all you do. Give it a bit of Yes. shark here. Yes, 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 yes. Slow down. Good. Yes. Yeah, yeah. А, Сашко! Ну що, дядя Вова? Будем пить? Що таке випили, бля, бачиш? рыбалка подходит к завершению. Отлично порыбачили. Классно было. All this work, but I'm paid to brag. And the real party starts backstage. And all my friends, they sing my Рыбалка в океане прошла успешно. Он нам привет махает. Рыбалка в океане прошла успешно. Тунец есть, по мелочи наловили, впечатлений море. Еще обязательно поедем, порыбачим. Удовольствие это стоит 250 баксов с человека. Вот такой вот прайс. В 6 мы вышли. А сколько время сейчас? 4. Почти 10 часов ловили.
Супер, круто. Все, дали Буде. Как говорится, подписывайтесь, да? Ставьте лайки, да? Да. Тут же есть, смотрите, сразу заправочные станции. Прямо здесь на пирсе, гляньте. Ага. Рыбалочка удалась. Бомба. Половили, отдохнули, поплавали. Вы на канале Fishing with Andy. And it's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. The wind is blowing. The bells are ringing. Children playing in the park while birds are singing. I am walking, and I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's